Очень добренький котик. Нянчится с детишками. Добрейшая душа. Добрейшая душа. Птичку ищет. А птички-то и нету. Это же не мама. Сплошное умиление. Котики мои. Беспробудным сном спит. Не добудиться няньку-то. Няня, пойдем играть. Няня проснулась. 3 секунды. Батут. Ну, они как на батуте лазят на нем. Прыгают. Проснись. Пытается разбудить. Ой, целуется. Рыжики-то целуются. Здоров. Мамушка чихнула ему. И все равно не просыпается.